Всем привет, дорогие друзья, с вами Фленджер, и сегодня мы продолжаем делать крутые механизмы в Майнкрафте. И на этот раз я вам покажу автоматический камин. Вот так он выглядит, вот. Вы нажимаете на рычаг, опа, он загорается. Вы нажимаете еще раз, он затухает. Давайте я покажу, как его устроить. Во-первых, нам понадобится любой блок, красный факел, рычаг, редстоун, железные прутья, раздатчик, адский камень и липкий поршень. Ну и забыл, еще нам понадобится 2 зажигалки. И пока что я поставлю. Так, давайте сделаем где-нибудь, не знаю. Давайте сделаем, допустим, вот здесь мы сделаем, да. Делаем вот так. Там копаем вот так. 3 блока. Ставим 2 липких поршня. Ставим рядом с ними адский камень. Потом сверху ставим адского камня раздатчики. Заполняем один зажигалкой и другой тоже зажигалкой заполняем. Вот, и второй сейчас поставим. Вот. И второй тоже положим зажигалку. Так, что нам теперь понадобится? Нам понадобится опять любой блок. Для меня это будет песчаник. Ставим его вот так по бокам раздатчика. И потом ставим вот здесь где-нибудь, я лично вот здесь ставлю рычаг. Ну и можно для украшения поставить железные прутья. Ну что, камень не будет ранее. Мы поставили железные прутья. Так вот, теперь ставим здесь красную пыль. И здесь с помощью шифта тоже вот так пролазим пыль красную. И вот здесь, вот на этом раздатчике, ставим красный факел. Вот, наш механизм готов. Давайте протестируем его. Нажимаем, загорается. Нажимаем еще раз. Он затухает. На этом все. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте лайки. А с вами был Фленджер. Всем пока-пока, ребят. Пока.